прошлом году в школах республики ввели 924 новых ученических места. Благодаря этому в Усинске и Ухте сократилось количество детей, которые учатся во вторую смену. А в Инте, Воркуте и селе Айкино Усть-Вымского района от нее и вовсе избавились. И эта работа продолжается. По словам главы Коми, в этом году отрасль образования в регионе получила более 26 миллиардов рублей. Из них 2 миллиарда потратят на повышение зарплат. И хотелось бы, чтобы вместе с ростом доходов педагогов выросло и качество образования. Сегодня это одна из главных задач не только республики, но и всей страны. Конечно, стратегические задачи, которые поставил президент Российской Федерации в своих указах, и в первую очередь в стратегическом указе 204-м, это, конечно, касается отрасли. Но представьте, войти в десятку лучших стран мира по уровню образования. Это непростая задача. И, конечно, все, что мы сегодня с вами делаем, это, безусловно, только начало, что называется фундамент, который дальше должен привести к нам к качественному рывку, к изменениям, существенным изменениям. У нас такие изменения происходят. Может быть, мы не часто о них говорим, но тем не менее они есть, они существуют. Есть у нас лидеры, передовики, есть у нас действительно преподаватели, которыми сегодня мы гордимся. С качеством образования в учебных учреждениях региона все довольно неплохо. Наши школьники регулярно занимают первые призовые места на российских и международных олимпиадах. Кроме того, различные формы оценок качества знаний учеников, АГЭ, ЕГЭ, всероссийская проверка заставляют педагогов перестраиваться. Могу сказать, что мы на стабильном уровне, у нас нет глобальных проблем, каких-то западающих факторов. Отклонения в результате в худшую сторону практически единичны, то есть и количество высокобальников, и количество детей, которые получили аттестаты в 9 и в 11 классе, оно у нас стабильно. Более того, можно даже сказать, что девятиклассники в этом году улучшили свои результаты, и мы рады, что практически все девятиклассники получили аттестаты. Чтобы дать качественное образование детям, педагог должен постоянно сам развиваться. Для этого сегодня разрабатывается так называемая национальная система учительского роста. Она предусматривает обновление знаний специалистов, освоение новых форматов, в том числе онлайн-обучение. Уровень знаний педагогов будут оценивать с помощью новой модели аттестации. В некоторых регионах ее уже апробируют и довольно успешно. Мы создаем центры профессионального мастерства и развития, и все дефициты мы являем до аттестации. Поэтому на основе новых диагностических материалов, которые уже работают на уровне республики, каждый педагог должен уже, начиная с этого учебного года, выявлять данные профессиональные дефициты. Они могут быть глубокие, не надо этого бояться. Надо включаться именно в эту систему, которая позволяет в дальнейшем успешно пройти федеральную аттестацию. Впрочем, в гонке за качеством образования школы не должны забывать о душе и личности ребенка. Вопросами воспитания детей сегодня занимается российское движение школьников. Его активисты готовят единую воспитательную систему. Сейчас идет разработка пакета документов к стратегии. Это и методические рекомендации по ресурсному центру, и памятка для родителей, кодекс чести участников российского движения школьников, и внешние и внутренние показатели результативности деятельности. То есть тот пакет документов, который позволит активнее реализовывать направление российского движения школьников и привлекает ребят, и родителей, и общественные организации, и учреждения в качестве партнеров для реализации событий российского движения школьников. В Коми в рядах РДШ уже более 20 тысяч школьников, и им есть чем гордиться. Они принимали участие в первом космическом фестивале на Байконуре и становились финалистами всех 5 конкурсов Всероссийского форума «Большой школьный пикник». Елена Кононова, Олег Жуковский, телеканал Юрган.